Топ-5 ТВ-боксов конкретно для Dolby Vision. Да, вот такой вот у нас такого топа, кстати, не было очень давно, с 2021 года, потому что здесь не будет деления сертификаты, не сертификаты. Здесь будет именно лучшие для Dolby Vision в 2025 году на весь год. Вот такой вот крутой топ, при этом по очень классным ценам и немножко неожиданный будет для всех, потому что тут уж ранжирование будет совсем сумасшедшее. Так что на канале Технозон поехали. Ну и что я вам скажу? Конечно же, подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши видео, а ссылочки, главное, на проверенных продавцов и на обзоры всех этих приставок, потому что мы их держали в руках и знаем, о чем мы говорим, лежат вот здесь вот в описании под видео. Во-первых, друзья, вы на моем канале. Для жителей Украины здесь крутая акция. Ну что, начинаем с первого места. А первое место у нас будет очень интересным, потому что так как здесь нет сертификатов и не сертификатов, то на первом месте будет и сертификат, и не сертификат, примерно с одинаковыми характеристиками. Rocktech G2 и Yugus X4Q Extra. Тут сейчас многих попаяло уже все, пошли комменты строчить. Как ты мог? Откуда там Yugus X4Q Extra и Rocktech G2? Почему, например, не Hamatix? Ну, короче, я вам сейчас рассказываю все по порядку. Дело в том, что эти два ТВ-бокса умеют проигрывать, кроме простого Dolby Vision 5-8 профиля, они умеют проигрывать 7 профиль Dolby Vision двухслойный. Они умеют проигрывать не при совсем обыкновенных условиях. Объясню. Дело в том, что существует такая операционная система на базе Linux ядра, ну такой мультимедийный Linux, Core Elec, который позволяет на этих процессорах, на этих ТВ-боксах проиграть полноценно 7 профиль с 2 слоями. Да, это такое кодиподобное произведение, но это отдельная система. При этом у M-Logic на Android и на Core Elec будет совсем разное качество воспроизведения. То есть там будет абсолютно по-разному отображаться картинка, потому что в Core Elec есть тонкие настройки и совсем по-другому осуществлен подход к самому отображению. Да, это возможно, но теперь многие скажут, что а что ж теперь-то делать? И Rocktech G2, у него есть копия полная Hamatix Box G4, ну, Hamatix Box 4K+, ну нет. Дело в том, что в том же Core Elec, если уж привязываться к Dolby Vision, Hamatix тоже может это делать, но Rocktech G2 все работает, и Dolby Vision FL, и Wi-Fi, и Ethernet, и Bluetooth, а в Hamatix R+, у нас не работает Ethernet, и, короче, иногда работает, иногда не работает, короче, отваливаются сетевые модули. Тут вы должны это понимать. Rocktech G2 сертифицированный ТВ-бокс, Dolby Vision, Dolby Atmos через Dolby Digital+. Если говорить про Core Elec, то там и Dolby True HD есть, и DTS HD Master Audio. Кроме того, здесь 4:64, нужно смотреть, бывает, сейчас попадается версия уже 4:32, но этот конкретно 4:64. У него классный пульт голосовой, это конкретно Android TV 12 на текущий момент с автофреймрейтом, с будущим апгрейдом уже летом на Android TV 14, 1000 мегабитным LAN, я не знаю, там, если использовать как Android TV, то, ну, действительно, и DTS есть, очень классный TV-бокс. Если брать про Yugus X4Q Extra, 4:128 формула памяти. Если вы думаете, у меня нет, у меня есть Yugus X4Q Extra с 1000 мегабитным LAN, M-Logic S905X4 процессор точно такой же, как в Rocktech G2, но для любителей, допустим, именно чистого Android, то есть в Core Elec они будут абсолютно идентичны. Вы не найдете разницы никакой. Они будут с Rocktech G2 работать абсолютно одинаково. То есть абсолютно. Вы это должны понимать. То есть те же самые LAN, тот же самый USB 3, все точно так же будет работать. Вот, ну, действительно, вот поставите их рядом за телевизор, вы их не найдете разницу. Они будут оба проигрывать Dolby Vision, 7 профиль, но теперь другое. Почему люди любят X4Q Extra от Yugus именно на чистом Android? Ну, во-первых, на него можно Android TV модуль поставить, это все мелочи жизни, не про Android TV модуль. На него можно поставить из обыкновенного маркета приложения, и многие этим пользуются для того, чтобы туда установить различную кучу каких-то коммуникативных программ.
И это не все. Дело в том, что здесь есть все типы автофреймрейта, и по кнопке, и общий. В нем есть CIFS клиент, это для самбо серверов. Допустим, если у вас в роутере роутер, то он его делает как диск. У него есть самбо клиент, то есть вы можете сюда подсоединить диск и, допустим, в сети видеть его как, грубо говоря, как диск отдельный, да. У него есть NFS клиент, если у вас есть какой-нибудь сервер по типу NAS сервера, то это очень быстрые клиенты. В нем можно там много чего. То есть это конкретный TV-бокс, плюс в нем в пробросе возможно получить звук Dolby True HD, DTS-X, то есть в этом TV-боксе есть все. Плюс тут Android тоже, кстати, обновится, я вам сразу говорю, есть такая инсайдерская инфа, он обновится и будет там просто-напросто прелесть. Классная тема, рекомендую, посмотрите мой обзор, не пожалеете. Дальше, второе место. Второе место у нас получилось такое, оно сумбурное, у нас здесь будет, я вам объясню. Сейчас вам скажу, у нас есть Yugus AM6B+, да, Yugus AM6B+, актуальный, производится на M-Logic S922XJ процессоре. Да, без AV1 кодека, кстати, на первом месте AV1 кодек есть, здесь AV1 кодека нет, но теперь у вас сейчас будет вопрос, а что с ним не так? А я вам объясню, дело в том, что этот TV-бокс нравится мне лично. Android 9 это самый удачный TV-бокс, вернее, самый удачный Android для TV-бокса. Нет вот этих дебильных ограничений 11, 12, 14. То есть, если вы сюда подключаете жесткий диск, то вы сможете на жесткий диск получать доступ из любой программы на внешнее устройство вообще без каких-либо проблем. Вам не нужно мучиться. Все типы автофреймрейта, очень мощный процессор. Стоит дешевле, чем, например, Yugus SK1. Да, Yugus SK1 здесь тоже с ним на втором месте. И я сейчас объясню логику, почему Yugus AM6B Plus на втором месте с SK1, и он немножечко стоит выше, он первее, потому что этот TV-бокс точно так же может проигрывать седьмой профиль в 2 слоя в Core Elec. Пожалуйста. И что самое интересное, его даже сильно хвалят на форумах, именно по Core Elec, именно конкретно Yugus AM6B+. Мы тоже ориентировались на эти, скажем так, отзывы. И плюс, если брать уже Android-версию, такой же Android TV модуль можно накатить Wi-Fi 6 у него, тут как бы вообще вопросов нет, 4 на 32, 1000 мегабитный LAN, можно сервера поднимать, все, что хотите, куча USB-шек, 4 USB-шки. Это для истинных ценителей, тех, кто это знает, Dolby True HD, DTS-X и тот же самый Yugus SK1, да, он дороже. Почему не Yugus AM8? Потому что иметь Yugus AM8 и выбирать между ними и Yugus SK1, то у Yugus SK1, в отличие от Yugus AM8, есть еще Widevine L1. Кстати, Widevine L1 есть и у Yugus X4Q Extra. На секундочку, там тоже есть Widevine L1. И то же самое, 1000 мегабитный LAN, у него есть Dolby Vision, но нет поддержки седьмого профиля в Core Elec. Хотя его тоже очень сильно хвалят, нет седьмого профиля, есть 5 и 8 в простом Android, есть 5 и 8 в Core Elec, пожалуйста, пользуйтесь. И это самый мощный M-Logic S928X. Ну, и еще такую ремарку сделаю. Дело в том, что вот я так про Core Elec говорю, там Core Elec. Если вы не готовы с этим заморачиваться, если вы не готовы писать какие-то флешки, инсталлировать, настраивать, разбираться, что такое вообще кодить, то поверьте, вам это черт твоей матери не нужно. Вот просто поверьте. Я знаю, что я говорю. Поэтому ориентируйтесь на, допустим, на отзывы, на юзабилити, как это по-русски сказать? Как сказать по-русски юзабилити? На удобство пользования, вот, на удобство пользователя, пользования и выбирайте уже по своему, скажем так, хотению и по своим возможностям, конечно же, денежным. Но то же самое, Dolby True HD, Dolby Atmos 8 на 128 версия, то есть если уж нужно памяти, но учтите, если играть, то здесь нет 64 бит платформы, сам проц 64 бит, 8 гигабайт можно адресовать, допустим, занимать много приложений, но само одно приложение больше 4 адресовать не может, то есть есть такие ограничения. Дальше у нас идет на третьем месте Zidu Z9X Pro. Я вам объясню, тут не будет Z30 Pro, ну цена просто unreal. Потому что Zidu Z9X Pro на текущий момент это самый оптимальный вариант из Zidu на Realtek 1619 BPD, это процессор.
тут нет, я вам скажу, я не рассматриваю, допустим, Pro 8X, можно было бы рассматривать, там тоже нереальная цена на Amlogic S928, но там и теряется вот этот вот весь шарм реалтековских процов, которые, откровенно говоря, классно рисуют картинку. Вот Realtek, он все-таки Realtek, а там Amlogic, хотя они там сделали поддержку VS10 технологий, но оно отражается только в том случае, если вы декодируете Dolby Vision через VS10, там, допустим, в SDR телевизор, либо Dolby Vision в HDR. Здесь тот же самый VS10, но есть базовый Realtek, который картинка сочная, классная, вообще 4:32. И я специально его сюда вставил, потому что бюджет позволяет, то есть окунуться в какой-то мир там Realtek за $209. Но учтите, что это не простой ТВ-бокс. Тут нет какой-то сертификации, тут YouTube может, это конкретно с каталогизатором фильма, с каталогизатором там различных моментов, тут именно музыки, тут есть классный постер-вол, тут есть музыкальный плеер классный. В него можно подключить через SATA протокол жесткий диск. И он поддержит только 5-й, 8-й профиль без 7-го. Но вот эти музыкальные плееры, постер-волы делают его уникальным. Это просто медиаплеер. Это больше медиаплеер, чем TV-бокс. На Realtek это был самый удачный вот такой вот Zido. Потому что есть, допустим, если брать вот Zido Z9X 8K, то он уже $279. Он такой же. Я вот не вижу разницы в использовании. Ну, картинка, блин, мне не так уже нравится, потому что там лучше. На 4-м месте у нас сейчас засели Rocktech GX1, и я сюда поставил Google TV Streamer 4K. Google TV Streamer 4K дороговато, он на МТК, классная картинка, все хорошо, но, мать его за ногу, слишком странный разрыв без, допустим, того же самого USB порта. Он, честно говоря, я им попользовался и продал. Продал. Rocktech GX1, TV-бокс на 4-м месте пока, объясню, он на Realtek 4:32 с Wi-Fi 6, Android TV 12 и с подтвержденным улучшением на Android TV 14, с Dolby Vision, с Dolby Atmos, с Netflix, со всеми фишками, но у него пока что не адаптивный Dolby Vision, то есть либо адаптивный HDR, HDR10+, либо неадаптивный Dolby Vision, но с декодированием через технологию VS10 всех остальных форматов в Dolby Vision. То есть вы не увидите там пересвеченный HDR, вы не увидите пересвеченный HDR, оно все будет правильно, и я им пользуюсь. Но был бы там автофреймрейт, допустим, не автофреймрейт, а адаптивный Dolby Vision, он был бы уже на 1-м месте. Он был бы уже на 1-м месте, и пофигу на тот 7-й профиль. Картинка, которую Realtek рисует, это просто... Вы знаете, вот сейчас вот отзывы, как будто вот после Amlogic пелену с телевизора сняли или пыль протерли. Вы знаете, яркие, классные, насыщенные цвета. При том, что там есть и искусственно-интеллектуальные фишки типа AI-SR, который улучшает, скажем так, слабо битрейтные видео, плюс там есть AI-PQ, который переключает цвет кадр за кадр в зависимости от сцены. Кстати, в Украине можно купить Rocktech GX1 у официального представителя у Nexon, неофициальный представитель Rocktech, и с официальной гарантией. И еще и промокод Технозончик можно использовать. Там, кстати, мой обзорчик висит. Промокод Технозон можно использовать и получить еще скидочку. Ссылка в описании под видео, на промокод и на все остальное. То есть тут как бы вопросов нет. Как только он получит апдейт с адаптивным Dolby Vision, он будет на 1-м месте. Вот скриньте вот это вот мое обещание, и можете запомнить когда-то. Я уже могу ему дать 1-е место, но я хочу быть честным. Хотя я его использую, поверьте. Это вот вы сейчас вставочку видите, вот мой основной ТВ-бокс. У меня стоит рядом G2 для экспериментов. Сейчас я его тоже иногда использую, но GX1 я сейчас смотрю как основной. И на 5-м месте у нас поселились как мега-бюджетные варианты Xiaomi TV Box S 2-й генерации и Xiaomi и Mi TV Stick. Потому что, они получают Android TV 14 и Google TV 14, как я уже вещал на своем канале. Они поддерживают Dolby Vision, Dolby Atmos. Да, тут маловато памяти, там 2/8 у того. Там, допустим, у стика нет... Сейчас вот, у стика нет USB-шек, у этого есть одна USB-шка 2.0, но нет LAN-портов. Ну, короче, есть компромиссы, но это Amlogic S905X4, как у 1-го места, как у Rocktech, полностью. А у этого Amlogic S905Y4. И все бы классно, все бы хорошо, но 5-е место, потому что...
Бюджетное, оно и есть бюджетное. Там нет мега наворота, он просто работает. В нем есть Netflix, в нем есть на 14-м андроиде уже есть автофреймрейт, в нем есть полная сертификация. Но, объясню, если вы хотите качественно смотреть, мощно, именно и готовы потратить денежек, то тут у нас уже первые места к вам на вызов. Если вы хотите, допустим, сэкономить, то последние места очень могут сыграть с вами хорошую игру в экономию. Все остальное, ребят, я для себя не рассматриваю. Когда меня спрашивают, там пишут на русскоязычном канале Дюна, ну извини меня, Дюну мне негде взять, ее не продают на Алиэкспрессе, поэтому она мне не интересна. Все, ребят, я свой топ сказал, смотрим, изучаем. А с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.